что в 1 классе в школе у нас была ярмарка кружков. И мы с мамой увидели там, что после занятий в школе можно заниматься в студии художественной гимнастики Анны Алябьевой. И я туда попала. И я сначала была в группе здоровья. И занятия были без усиленных тренировок. А через год я уже, когда мне было 7 лет, я была в спортивной группе, и я поехала на сборы в городе Шымкент по художественной гимнастике. Меня тренировала Ольга Капранова, она 10-кратная чемпионка мира, и она мне сказала, что я от природы очень гибкая, и мне нужно заниматься профессионально. Потом мы приехали со сборов, и я сразу поехала на свои первые международные соревнования. Алматы, называется Минсулу. Я заняла там 4-е место. Поначалу было трудно. Я даже плакала, помню, но потом я собралась на тренировку и уверенно пошла. Мои занятия гимнастикой начинаются после школы. Они начинаются в 5, а заканчиваются в 8:30 вечера. Я прихожу на тренировку в 4:30, 4:20, чтобы успеть переодеться и размотать с девочками ковры, чтобы они уже в 5 были готовы. Да, я помню, это был очень серьезный конкурс, где это были международные соревнования, где я заняла 2-е место в Азербайджане, в городе Баку. Да, у меня есть исследовательский проект, называется «Спорт – это художественная гимнастика». Там рассказывается, художественная гимнастика укрепляет здоровье и достичь долголетия. Я участвовала в категории «Б» среди участниц 2011 года рождения, и где заняла 1-е место. Это были международные, и там были девочки из России, Украины, Америки, Азербайджана и Узбекистана. Я в будущем хочу стать олимпийской чемпионкой мира и построить свою школу-студию художественной гимнастики и воспитать олимпийских чемпионок.